ОРВИ. Это общее название различных вирусных инфекций, которые поражают дыхательные пути, например, грипп, ковид или самая обычная простуда. Чаще всего простуда вызывает боль в горле, кашель, чихание, но редко приводит к повышению температуры, в отличие от гриппа, которому палец в рот не клади. Этот негодяй не только бросает нас в жар, но вызывает боли в голове и теле так, что лапы ломит и хвост отваливается. И все это может продолжаться до 3 недель. ОРВИ по сравнению с этим покажется детской забавой. Как следует из названия, за появление ОРВИ отвечают вирусы, но не все респираторные болезни на их совести. Иногда злоумышленниками оказываются бактерии и грибы. Чтобы обобщить все эти болезни, медики придумали термин ОРЗ. Получается такая бюрократическая матрешка. Грипп и простуда входят в ОРВИ, которые в свою очередь являются частью ОРЗ.